Короче, вот 5-киловаттник. Вот стоит. Сидушка вот опускается. Блин. Рукой закрыл. Отпускается. Еще место туда хилище еще есть. Еще. Блин. Вот еще моя ладонь. Еще может залезть тут еще. И там сзади еще он. Двигать куда хочешь, хоть туда, хоть сюда. Я вот переживал. Ой. Куда дырки делать. А тут, в принципе, хватает. Я вот тут не знаю. Дырки не хочу сделать. Наверное, как-то так отрежу ее. Или подогну под низ. А то сегодня стоит, завтра не будет. Будут здесь дырки. Я просто потом склеиваю и все. Так вот. Здесь отмечу пару отверстий. Под фигню просверлю и все. Так вот нормально стоит. А, кстати, ремень, оказывается, у меня есть на пассажира. Вот, только заметил, еще бардак валяться есть. Чекал и все. И там будет сосать оттуда воздух. И здесь будет дуть. Вот так патрубок выведу. У меня вот это не толкает внутри. Вот, чтобы я поднять вот. Сейчас я вам продемонстрирую. Вот, вот так вот надо, короче. И вниз. Всей силой. У меня вот такой дядя стоит. И все. Ну все, кайфуем. «150 градусов котел». Наша автономочка. Как прикрутитель воткнул, не провод. Короче, питание насоса я просунул через отверстие технологическое. Массу я закрепил на болт. Все штатное. Бачок сделал вот, но я боюсь, чтобы этот бачок не разбить. Дрова какие-нибудь возить или что, чтобы никакая палка не упала на него. Закрепил на саморезы штатные. Насос поставил сюда. Единственный косяк, я разбил фишку от замока, когда мне кабина опускалась. Здесь сделал так. Там что, особенно дырка и отверстие. И два патрубка на хомутах стоит. И все. Вот снова я в кабине. Все же тепло, уютно, хорошо так. Дует. Труба жалко короткая гофра. Вот всего. Я ее вытянул, больше не вытягивается. Все. Потолок. Ну, в принципе, ее можно так положить. Пульт я пока не знаю, куда. Либо на панель поставлю, либо может здесь тоже валяется у меня. Можно стенку поставить, как Ренат говорил. У нас в группе. И мы здесь вот так вот поставлю. Ну, это неудобно, конечно, постоянно поворачиваться. Хотя, что постоянно включать. У меня еще брелок есть на ключах. Плохо, что тухнет экран, не знаю, как там сделать, может, чтобы он не тух. Ну, то есть он не тухнет, а уменьшает яркость. Так вот, четненько, тепло. Так, в принципе, все нормально, все остановилось, как бы ничего не болтается, все. Не то, что я в первом видео там кидал, там угол чуть-чуть это. Но я думаю, может, она притянется. Как бы, думаю, все нормально будет. Вот такая мне полочка, сидушка. Чуть неудобно, вот, если кого-то вести. Очень сложно. А я думал, ремня нету, оказывается, у меня есть ремень, вот у меня эта штучка есть. И ремень там валяется сзади. Ну, все уютно, тепло.